Ну чё, приветствую всех, пацаны. Вот, запустил двигатель машины. И послушайте знакомый звук. Добро пожаловать, это вновь вернулся звук подшипников генератора. Причем проявляется он чаще всего на холодную. Когда машина прогревшаяся, он очень сильно затихает. То есть он не исчезает, но затихает. Как вот вы вот к моему предыдущему видео писали комментарии, что вот, мол, звук никуда не исчез, он просто стал тише. Ну, сейчас он стал опять громче. То есть я его уже ухом из салона слышу. Вот это, в общем-то, все, что нужно знать про качество АвтоВАЗа. Вот. И хорошо, если это подшипники генератора, а не какой-нибудь там, я не знаю, коренной вкладыш ближе к носку коленчатого вала. Потому что если ремень очень сильно перетянут, как известно, чаще всего ремень, как говорится, он имеет предварительный такой натяг, и, соответственно, нет механизма натяжения, регулировать натяжение ремня невозможно. Вот от этого страдают и подшипники генератора, и, возможно, даже вот вкладыши, то есть коренные подшипники коленвала, ближе к носку коленвала, то бишь к шкиву. Короче, наверное, придется мне все-таки покупать какой-нибудь самопальный кронштейн с регулировкой, типа как на десятках был, и внедрять его сюда. Ничего другого, другого пути решения проблемы я не вижу. А так, вот этот стук, он появляется на холодную. Когда все прогрето, наверное, это самое, ремень, когда прогревается, он становится более эластичным, немного, скажем так, удлиняется в кавычках. Натяжение его немножко падает, и он работает нормально. Ну, относительно нормально. Так что вот так, ребята. Такие вот пироги. Ну ладно, до новых встреч.